Бегом, бегом, супер рейдеры бросают дымовые шашки, гранаты, кидают камнями по местным жителям, все на Львовскую 15 верховинно, перепост стреляет даже, да? Они стреляют. стреляет, стреляет. У них пистолетом не стреляют. у них муниципальный сбой. Опа, камень. Это их какой-то был, стопудовый. Понял? Все на Львовскую 15, перепост. Львовская 15, Верховинная, Забудова. Бросают камнями, стреляют по местным жителям, петарды, дымовые шашки, гранаты со стороны застройщиков. По мирной акции местных жителей, перепост. Львовская 15. Это что, да, это онлайн, онлайн. А вчера еще с российского а посольства Юстрим, а они сейчас все, э... ну не вот не онлайн трансляции те что. что? Мест, видели, не вчера не с... не не видели вчера раз с... посольство? Нет. Посольства? нет. нет? Штите, нет. нет? Штите, Метри, это ж с, с моего Юстрима все там начину. <свят> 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 Перепост. Львовская 15, Верховина, континент. Кто узнает, незаконная застройка. Министерство обороны украло парк под несуществующее юридическое лицо управления разведки. То есть такое вот юрист может дать на эту тему комментарий. То есть э, как там? Ну, на, они же не имеют права. Земельная делянка по закону земельной делянки выделяется физическим и а юридическим особам. Главное управление разведки, кому выделено Земельна ділянка рішеньки і видано навіть державний акт на право постійне користування і дозвіл на будівництво під сфальсифікований е, код ЄДРП, тому що такої юридичної особи не існує у природі. Але саме головне це абсолютно корупційна забудова. Це класика, як роздербання ліськове містечко. Договір інвестиційний і відсотки ці, що мають якоби бути військовим житла, укладено під одний будинок 212 квартир. А буде збудовано більше десяти. Это классично, строится один дом, дается несколько квартир военным, после этого строится еще 10 домов, военные ничего не получают, это схема. Обійця... И квартиры 21 метр, которые только не для семьи, а конкретно самые маленькие 6 Це квартир на 300 квадратных метров. Это обход земельного кодекса. Как это делается? В связи с земельным кодексом, под приватную забудову земельные участки должны проводиться с акциона и при оплате существенных денег в государственный бюджет. Как делают? Выдают земельную участку, оформляют. На державну установу, в даному випадку, головне управління розвідки, але воно нічого будувати не буде. Але це дає можливість безкоштовно надати земельну ділянки. Після цього тут же заходить справжній забудовник, будує, продає квартири всім бажаючим, але до бюджету не платяться жодні копійки. Це схема обійти вимогу земельного кодексу по необхідності обов'язковості земельних акціонів. Це чисто води корупція і грабіж господарства. П'ять гектарів Києва вкрали крали без плати жодної копійки до бюджету. Це всі військові частини білядо Києва, які були розформовані. Їх зараз всі пустили під застройку. Причому під розказом і з благим наміром, що для військових житло, але вони військове там получають чисто семіличних пару квартир і все. Зригав кудись того.

Я думаю, что плиту надо валить. Так как что, что пацаны зашли, часть наших, нет?

Ну да, да. Ага, вон они, вон они. Титушня, да? Да, да. А ты, а ты, бензин, они в пятницу. Ага, в пятницу, да? А, а ты это, да. это вы, Александр Гусенко, не? А кто вылазит? Вы там вылазил, да? Не, вон же наш да, а, Вова. Вова. Вова Тищенко, который вчера снимал флаг с посольства Российской Федерации, сегодня опять геройствует. Все сюда, перепост на Львовскую 15. 50 тетушек против местных жителей. Нужна подмога. Нужна подмога. Желательно крепкие парни, каски и броники берите. У них травматы. Нас человек 30. Мужиков, мене говорю. Алло, ало, шово. Надо класски. Здесь попал. На, на задній двір з якого боку? З Верховинної чи з Львівської? Ага. З, з, з головного входу? Ага, ага. Давайте, Пацани. Пацани. Подожди, Назаренко сказал. За нами, за мной, за мной. Пацаны. Пацаны, за мной! Назаренко сказал, с той стороны. Кто может? Кто? Мужики здоровые, со мной. Куда? Ну, хоть оставь better. тут три человека, и пусть остальные со мной. Yeah. Вова, погнали. Оп! Аккуратно. перепост все на львовскую 15

Просрал? Еще одну. И бросай. мне. Еще одна? Да. Да ты ебну. О. О, милиция, мы идем с другой стороны. Милиция, с района То есть они не хотят а реагировать на стрельбу, просто. да? Все куплено. Мало мы им спалили туда. Ничего, люстрация еще впереди. Парочку надо взять, пацаны. Да там Сброя. Давайте тут есть дыра. Тут мы не пройдем, не пройдем, есть, тогда... есть дыра, есть дыра. Я знаю. Алло, алло. Здорово, мы на Львовской воюем, нет времени. Давай, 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 тянись, тянись. Тянись. Да. Тихо, тихо, тихо. Вот тут вот есть, вон, вот там есть деревянная. И, и, вот тут. А нет, тут все не

это они стоят. Вот это они, да, в сказках да, это они. Перепост. Все на Львовскую 15. Алло, алло. Да, так смотри, а мы сбоку с общежития, понял? Тут можно тоже проломиться. Ну, за... Так что нам заходите еще вовнутрь? Ладно, идем, он говорит, что там милиция как раз сейчас, ну... Не, ну Нельзя группами пришел. Да, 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 да. Нет, я тебе скажу, мы группами это Они тогда теряются, когда на территорию заходят, понял? Главное крики эти создать, что мы победили. Они же за бабки, понимаешь? И когда ты бежишь на них разъяренный, они немного по-другому себя ведут. Ну, женщины лучше на кухне сидят. Сидеть на кухне. Детей рожать. Да, а туда? туда? Туда, туда. Ну, там есть, да? да? Да. Ну и... Это как раз если мужчина очень, то разъяренная женщина сидит на кухне. Правильно? Да? не на кухне. не <связь> Перепост А пока перепост Все на Львовскую 15 Напишите в фейсбуке Пожалуйста вконтакте В группы Google Плюс напишите на Львовской 15 реальная заруба 50 тетушек вооруженных стреляли уже с автомата бросают мир водителей кирпичами территории стройки да и кирпичами, да. кирпичами бросают Что, кирпичами. все кирпичами. Вот, есть заходим что такое? Петушек навезли, суки, бляди. Никого не видели, сейчас как ебу, блядь, никого не видели. Уё... Не видели они никого. Никого не видели. Суки, блядь, стреляйте, пидорасы. Уебище! Это Львовская 15. Министерство обороны на несуществующее юридическое лицо управления разведки, то есть это департамент Министерства обороны. Опа, тетушечки бегут. Готовы получать пиздюлей? Готовы? Ага. Иди да сюда! Хуй. Иди, лысая морда, иди сюда! Братва, слава Братва, Украине! Залазим! Да мочи их, мочи тетушек! Заходи, заходи, давай, давай. деньги уйдете а Ломбайте, не ломайте ничего блять. а вы что падали делаете стреляете по людям камни бросайте по людям по детям вот это, вот. Может, наоборот, уже наши, наши, наши постреляли -то. постреляли, а ли? постреляли? А там давай постреляли. сюда Людей постреляли Какая частная собственность? Это собственность киевлян. Быдло, нахуй отсюда пошли. Какие документы? Она принадлежит государству. Уже 8 лет везете документы. Слушай, съебался, пока так, пизды не получится. Я понимаю, но Себался. я вам не враг, Да я бачу. Я понимаю, я тебя не трогаю, мы с тобой разговаривали, но... Где Но взяли кащетушек? Я, я не знаю, старый, ты знаешь, где взяли кабель, сломали заборы. Мне, и, не будут, не и будут, рубли, я я понять, будут я я постоянно, делать. я понял, будут это постоянно делать. Тебе же говорили, дойди да нормальную работу, уйди отсюда. Здесь не дадут строить, Но понимаешь? Так, ты понимаешь, что здесь не дадут смак. строить, не дадут. Здесь люди живут, не дадут они свой дом, дом свой топор. Львовская, 15, верховидная, Перепост, все сюда. хотел словить тетушку приходите сюда львовская 15 сверховинной можно зайти заходите, заходите сюда. сюда бей тетушек бей тетушек заходи Украине! Давай, давай, заходи, ребята! Заходи! Пасень, кто трогать не будет. Стоим здесь, находимся. Вас никто не будет. Все сюда, на Львовскую, 15. На Верховинная. Смотрите, что, Мы что вы, вы делаете. Все Мы все выйдем, обясните, объясните, для чего вы это Чего ты вот это не снимаешь? Снимай! Снимай! Я сюда, я снимаю. Снимай! Снимай! Львовскую, 15. Вот, И пиши, что это были попили, блядь. Бегом, наш дали заложнику

Слава Украине! Пацаны, сюда бежите! Ну хоть бы я только нормально сделали, проговорить <связь> на территорию врага. Пацаны, там открыто! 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 Что вы стоите? Мы бы уже давно их зажали! Все сюда! Сюда, Бегом, бегом! Попал под руслаки! О, подкрепление. Чуй. Все на Львовскую пятнадцать Нормально, можно заходить. Ти, су, и сюда, так и шо? Ломлюсов тебе не бал, сука! Набить ты, чурка! Я тебя сейчас набью, придурок, Те, Кто тебя трогает? Тебя кто-то трогал? Тебя кто-то трогал? Да. Ребят, смотрите, вот это творить. Зачем вот это творить? Зачем? А что ты только мне тут Ты меня закрывал, сука, здесь?

Да их надо Заходите, пиздец, что вы стоите, блять? Команда была? Стоять! Какая команда, кто бля? сказал, блядь? Кто блядь, блядь. Сейчас изберем их, реально. Вот. Мы Будут переговоры, сейчас, Какие блядь? переговоры? Они вот... Э, Они стреляют от пистолета. Ну. пистолетом, блядь. Это кто? А вон и эти, и Вон эти, вон, стреляют. Да, да. Вот догнали, что это, наши меняют, а или а что? А кто сказал стоять? Кто сказал Перепос, Львовская 15, все сюда. Как... Вот, здесь, Да, да взять, заходим и стоим здесь. не Не, если такая нерешительность, то нафиг мы сюда пришли. Я не понял. Ч ⁇

Все, добирай. Хиро, мне да, будет позвонить. Это я ее выбрал, он мне засиял. По да, позвонили, он, да, с***, мне э, дубинка по руке. Отдавил, отдавил. А вот, да. их надо, а да. надо а пиздить, да, да. а я же говорю, б***. Так, так, не что стоять? Да какой команды?

терминовый, Все на Львовскую 15. В Верховина. Да. Они типа... А это что? А это самооборона, да? Привет! Мужики! Внимание, аккуратно! Onde está o Jura? Lindo! O que? O que? Pegue a câmera para ver se ele está lá Onde está o Jura? Lindo! Onde está o Jura? Não tem mais ninguém! Não Листа не снимает. Да там... Та тут О, не видно листы. Давай кружки руководимо.